По правилам, значит, по батлфилду в механах не более 40 шаров. Для автоматов могу приходить проверять любого. Но это не факт. Блин, слушай, у нас 5, а их 8. Закачав пол за них? Да. В поле заряжаться можно, но вот так вот пальчиками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Кречер. Да. А может быть одного нам хотя бы, но... Да он не хочет с нами играть. Он домой на автобусе поедет, кстати. Да, домой на автобусе. Наконец-то хоть яйца выросли. Сразу захотел. Ладно, тогда удачной охоты. Будем надеяться, что мы тебя не порешаем. 30 секунд прошло, я уже посчитал. Да блин! Желтые готовы. Желтые готовы. Чего у него не прошло? У нас все проходит, чего у него не прошло? Одного рано. Блядь. Жопа там крутится. Ранен! Все ранен, ребят, перематывают. Ранен! Я типа, побед! Побед! You can feel it. You can feel it. Трой. Он убит. Там, который лежал, убит. Слышь? That cold ain't the weather. That's death approaching.
Ранен. Побед. Ищите, я здание здесь займу. Ранен. Убит. Левший убит. Минут! Ой, держи флаг. Ранен. Убит. Ранен. Наверх! Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Быстрее, блядь! Ранен. Убит. Ты убит. Убит! Все, убит. Че, пару слов для контента? Да нет, хорошая игра, что он как бы, чтоб там Коля не говорил про несознанку, все, кстати, классно. Знаете, будут наказаны. Да не, мы, кстати, нормально отыграли, мне кажется. Ну вы да, вы с пистолетом не играли просто. Ну, сука, это жарко.